Здравствуйте, в эфире программа «Экономика», и мы в студии Мадина Албогачиева. И смотрите в сегодняшнем выпуске. Создаем финансовую подушку безопасности. Правила 4 конвертов. Минимальный размер оплаты труда. Сколько составляет в 2020 году и для чего он необходим. Арест имущества судебными приставами. На что они не имеют права обратить взыскание. Поддержка от государства. Льготы для многодетных семей. О новом законе о запрете унитарных предприятий поговорим с главой Федеральной антимонопольной службы по Ингушетии Батыром Тачиевым. Пассивный доход, способы его получения. Книги о финансах обычно учат нас, что тратить необходимо меньше, чем заработал. Независимо от размеров бюджета, избыточные траты отражаются на благосостоянии. Правило 4 конвертов является одним из простых способов выбраться из финансовой ямы. Этот метод позволяет спокойно и без отрицательных эмоций создать необходимый вам денежный запас. А составить такой план можно очень быстро и совершенно бесплатно. Согласно отзывам, эффективность правил 4 конвертов – главное его преимущество. К тому же вам придется потратить всего 10-20 минут своего времени для планирования семейного бюджета на целый месяц. Все расходы больше не нужно будет рассчитывать и оформлять в таблицу, определять дебет и кредит. Все максимально просто и удобно. Само правило выглядит следующим образом. Сначала необходимо определить весь ваш доход за месяц. Сюда можно включить зарплату, проценты от вклада, субсидии и все дополнительные доходы. В итоге получится сумма, которой вы распоряжаетесь в течение месяца. Шаг номер 2. 10% от общего дохода – это та сумма, которую советуют откладывать финансисты. Эти сбережения будут являться для вас подушкой безопасности. Эти деньги можно во что-то инвестировать. В дальнейшем вы сможете ориентироваться на вашу зарплату и увеличивать эту сумму. Шаг номер 3. Необходимо вычесть все обязательные платежи. Сюда входит квартплата, кредит, оплата связи, абонементы, расходы на интернет. Если вы имеете долги на данный момент, внесите их в пункт «Долги» к основным платежам. Помните, что крупные суммы лучше отдавать частями, чем не отдавать совсем. Шаг номер 4. Последний шаг правила 4 конвертов. Сумму, которая у вас останется, разделите на 4 части, каждую из которых рекомендуется тратить только в течение 1 недели. Получившиеся суммы рекомендуется достать только тогда, когда придет время их тратить. Основное правило – нельзя тратить средства из следующего конверта, даже если деньги закончились раньше, чем ожидалось. При использовании этого правила в ведении семейного бюджета влезть в долги практически невозможно, а если такое вдруг случится, то сумма будет не слишком большой. Сначала у вас могут возникнуть определенные проблемы с правилами распределения денег. Потерпите, даже если вам кажется, что стоит взять некоторую сумму из последующего конверта. Пройдет совсем немного времени, и вы научитесь рационально использовать ваши средства. К слову сказать, делить деньги можно не только на 4 конверта. Суть метода остается неизменной, если вы поделите средства на 3 части по 10 дней или 5 по 6 дней. Выходит, что метод 4 конвертов помогает вам придерживаться правил формирования своего бюджета. Если прошел запланированный срок, а средства еще остались, есть 3 решения. Потратить деньги на заслуженное поощрение для себя, инвестировать эти средства, либо одну часть вложить во что-то, другую потратить в собственное удовольствие. Самый подходящий вариант в этой ситуации третий. Часть денег будет инвестирована, а оставшуюся часть можно потратить на себя. Мотивация – тратить меньше средств, чтобы получить бонус. В какой форме должны быть сами ваши конверты? Можно воспользоваться привычными всем бумажными конвертами, но сейчас существуют и более современные средства хранения сбережений. Например, это могут быть дебетовые карты, на которых будет пропорционально вычисляться ваш доход за месяц. Каждой картой вы будете расплачиваться в течение недели, не переходя к следующим. Простой пример использования правил 4 конвертов в расчетах. Предположим, ежемесячный доход семьи составляет 50 тысяч рублей. Копилку по плану откладываем 10%, то есть 5 тысяч. Вычитаем постоянные платежи, коммуналку, услугу связи, оплату абонементов и так далее. Допустим, у нас вышло 10 тысяч рублей. В резерв на незапланированные расходы отложим 10% или 5 тысяч рублей. На случай неопределенных обстоятельств еще 10%, если вы захотите сделать и 6-й конверт для подобных случаев. На случай непредвиденных обстоятельств еще 10% или 5 тысяч рублей. В итоге на расходы в месяц у нас осталось 25 тысяч рублей. Разделив 25 на 4, получили 6250 рублей. В этом случае конкретно такую сумму данная семья может тратить за неделю. Если обнаружится, что этих денежных средств не хватает на данный срок, остается 2 подходящих решения: постараться экономить или искать дополнительные источники доходов. Откладывая по 5 тысяч рублей каждый месяц, вы сможете накопить в год 60 тысяч рублей. Много это или мало, зависит от долгов и запросов конкретной семьи. Таким образом, мы видим, что благодаря правилу 4 конвертов можно научиться тратить деньги правильно. Для человека открываются новые возможности для разнообразных приобретений. При расчете стоимости ваших будущих покупок следует оценивать и возможности роста или спада уровня цен. Поддержка многодетных семей в России осуществляется на федеральном и региональном уровне. Учитывая свои национальные и культурные особенности, демографические условия и бюджет, каждый регион самостоятельно определяет, что такое многодетная семья.
Чтобы вырастить хотя бы одного ребенка, родителям приходится тратить много сил и материальных средств, но многодетным семьям приходится еще сложнее. По закону Российской Федерации многодетной признается семья, имеющая на содержании и воспитании 3 и более детей в возрасте до 18 лет. Для их поддержки государством предусмотрены некоторые льготы. Естественно, ингушские семьи не исключение. Они также имеют право на эти льготы, но не все о них знают. В числе этих льгот предоставление компенсации за оплату жилья и жилищно-коммунальные услуги в размере 30%. Предоставление бесплатных лекарств детям до 6 лет. Предоставление бесплатного проезда в общественном транспорте, городском, межрайонном, в пределах республики. Предоставление бесплатной одежды, школьной одежды многодетным семьям, малоимущим. В том числе спортивной школьной одежды, предоставление бесплатных завтраков и обедов учащимся общеобразовательных школ и профтехучилищ. Также многодетные семьи имеют право на прием их детей в дошкольные учреждения в первую очередь, на безвозмездную материальную помощь, либо беспроцентные суды для возмещения расходов на развитие крестьянско-фермерского хозяйства, первоочередное выделение садово-огородных участков, полное или частичное освобождение от уплаты республиканских налогов и сборов с физических лиц, занимающихся предпринимательской деятельностью, и право на предоставление льготных кредитов, дотаций, беспроцентных суд на приобретение строительных материалов и строительство жилья. Все эти льготы перечислены в статье 22 Закона Ингушетии об охране семьи, материнства, отцовства и детства. Для того, чтобы стать получателем этих льгот, необходимо оформить статус многодетной семьи. Выдается в территориальном отделе социальной защиты по заявлению. То есть гражданин должен обратиться по месту проживания в отдел социальной защиты, приложить соответствующие документы, копии паспортов, копии свидетельств о рождении детей. Также нужно предъявить свидетельство о браке обоих супругов, бумаги, указывающие на место проживания несовершеннолетних. Чаще всего предоставляется выписка из домовой книги, если в семье воспитываются дети, достигшие возраста 16 лет. Необходимо предоставить справки с их места учебы. В случае наличия в семье усыновленных детей обязательно нужно предоставить вступившее в силу решение суда об усыновлении. Отдел социальной защиты должен в течение 7 дней рассмотреть это заявление и либо выдать удостоверение, либо мотивированный отказ. Документ этот оформляется бесплатно, то есть не требует уплаты госпошлины. Это удостоверение поможет вам в получении предусмотренных для вас льгот и пособий. Что такое минимальный размер оплаты труда? Для чего он необходим и сколько составляет в нашем регионе в 2020 году? Об этом в следующем сюжете. Уровень экономического развития страны можно определить по нескольким признакам. Один из них – это МРОТ – минимальный размер оплаты труда. То есть, чем лучше и развитие экономика государства, тем выше минимальный размер оплаты труда и наоборот. МРОТ устанавливается в законодательном порядке. С 1 января 2020 года МРОТ в Ингушетии составляет 12 130 рублей. То есть, это нижний порог зарплаты. Платить выше этой суммы зарплату сотруднику можно, но ниже запрещено. Иначе это будет нарушением законодательства. В рамках социального партнерства трехсторонняя комиссия с участием профсоюзов, работодателей и органов власти. У нас это республиканская трехсторонняя комиссия. Туда входят работодатели, профсоюзы, объединение работодателей, профсоюзов и представители органов исполнительной власти. На этой трехсторонней комиссии принимается решение и заключается соглашение о минимальном размере оплаты труда. Помимо того, что с помощью МРОТ вычисляется зарплата и определяется благосостояние населения государства, этот показатель также необходим для исчисления других выплат. Пособие по нетрудоспособности платится, считается, исходя с минимального размера оплаты труда. Страховые, платим мы страховые взносы, различные фонды, тоже исходя из этого. Только для иных целей МРОТ не применяется. Чтобы увеличить оплату, надо оформить дополнительное соглашение к трудовым договорам. Предупреждать сотрудников заранее не обязательно. При увеличении зарплаты работодатель не ущемляет его права, а значит, нарушений по Трудовому кодексу не будет. Затем следует издать приказ за подписью директора и ознакомить с ним сотрудников. Суд решает, кто кому что должен, а судебные приставы помогают это получить. Разберемся, какие полномочия есть у судебных приставов и что они могут забрать в счет погашения долга.
Взять в долг легче, чем потом этот долг вернуть, особенно если сумма не маленькая и отдать нужно в течение определенного срока. Когда кредитор требует то, что ему причитается, а должник не желает вернуть долг, обычно спор решается в суде. И, казалось бы, тут все ясно. Суд обяжет ответчика погасить задолженность. Но не все так просто. Часто оказывается так, что у должника нет финансов, чтобы погасить эту задолженность. В этом случае суд может обратить взыскание на его имущество. Выносится решение, и в дело вступают судебные приставы. Судебный пристав исполнитель своей деятельности регламентирует статьей 80 Федерального закона об исполнительном производстве в рамках исполнительного производства, где сумма задолженности превышает 3000 рублей, имеет право накладывать арест на имущество должника. Арест имущества должника может быть осуществлен только при наличии исполнительного производства, которое включает в себя постановление о возбуждении производства и непосредственно исполнительный документ с требованием о выплате денежных средств. Это может быть судебный приказ, постановление ГИБДД, исполнительный лист, иные документы государственных уполномоченных органов. Судебный пристав исполнитель, когда уезжает по адресу для исполнения исполнительного действия, соответственно, у него должно быть служебное удостоверение, постановление о возбуждении исполнительного производства в отношении должника. И на основании этих документов он накладывает арест. При наложении ареста составляется соответствующий акт описи имущества, в котором описывается подетально все имущество. Процедура наложения ареста на имущество должника выполняется по месту его проживания через 2 недели после возбуждения исполнительного производства. Арест имущества судебным приставом может происходить только при участии 2 понятых и включает в себя опись имущества, изъятие или передачу имущества на хранение. Наложение ареста на имущество при акте описи имущества должнику устанавливается 10-дневный срок для погашения задолженности. В указанном случае имущество остается за должником, оно не реализовывается. Важно знать, что арестовать можно не любое имущество. По закону аресту не подлежит единственное жилье должника и членов его семьи. Предметы домашней обстановки первой необходимости. Это плита и холодильник, к примеру. Предметы индивидуального пользования. Одежда, обувь, постельное белье. Предметы имущества, необходимые для выполнения профессиональной деятельности должника. Животные, продукты питания и денежные средства, сумма которых не превышает величину прожиточного минимума должника и иждивенцев. Имущество, которое необходимо должнику-инвалиду для ведения нормальной жизнедеятельности. Государственные награды, призы, почетные знаки должника. Имущество, которое находится в залоге по другим обязательствам. А остальное имущество, для того, чтобы на него можно было наложить арест, должно соответствовать нескольким условиям. Во-первых, оно обязательно должно быть в собственности у должника, а во-вторых, стоимость такого имущества не должна превышать сумму долга. В случаях несоответствия хотя бы одному из этих условий наложение ареста на имущество будет являться недействительным, что в дальнейшем может послужить основанием для взыскания убытков с лица, в чью пользу было вынесено это решение. Наша программа продолжается, и в студии у нас сегодня руководитель управления Федеральной антимонопольной службы по Республике Ингушетия Батыр Тачиев. Здравствуйте, Батыр, рада видеть вас сегодня в нашей студии. И хотелось бы с вами поговорить, вот буквально недавно Госдума приняла в 3-м окончательном чтении закон, предусматривающий запрет на создание новых и ликвидацию, либо реорганизацию существующих унитарных предприятий. Расскажите об этом законе и вообще для чего он? В последнее время наши поправки, они проходили через Государственную Думу. Если говорить об этих поправках, то у нас их целых 3. И 3 разными законами эти поправки применялись в 135-й федеральный закон о защите конкуренции. Это наш основополагающий закон, который защищает конкуренцию в стране. Вот первым был введен именно закон о реорганизации либо запрет на создание ГУПов, МУПов. Вот что такое ГУП и МУП? Это государственная компания, в которую вливаются государственные деньги. То есть, если, допустим, в сфере строительства государственная компания учредилась органом региональной власти, то, соответственно, хозсубъект, который создан, допустим, вы создали свою фирму, Албогачиева, и эта фирма должна конкурировать на этом рынке именно с госпредприятием. Госпредприятие может занизить настолько цену, что вам будет конкуренция, вам будет это вообще экономически неинтересно. Она занижает за счет чего? Эта госкомпания понимает, что даже если она ничего не заработает, ей учредитель, орган власти, еще субсидии, дотации и так далее, осуществит вливание денежных средств.
А в то же время эта же госкомпания автомобили, да, покупается, техника покупается и так далее, тоже за бюджетные средства. Соответственно, ваша компания вообще не может на этом рынке существовать. Но вот об этом ФАС говорит. Если рынок конкурентный, то зачем там госкомпания нужна вообще? Именно по этому пути и многие остальные пошли. Вот та же аптека, допустим. Цены в этой государственной аптеке, я вас уверяю, ниже не будут, чем в коммерческой аптеке. Но вместе с тем, эта государственная аптека, ей будут просто бесплатно отдаваться здания, строения, сооружения и так далее, государственные, соответственно, и она будет там очень комфортно себя чувствовать. Плюс еще будут потреблять бюджетные средства. Вот, допустим, у нас, вот, если брать цены Министерства финансов Российской Федерации, только за 2018 год Ингуш Автотранс получил там около 38, если не ошибаюсь, там плюс-минус немного, миллионов рублей. Плюс еще они сами заработали. Куда эти деньги деваются? Зачем это делать? Почему этот рынок не отдать частникам? Весь мир частника. Вот поэтому из-за того, что частников нет, конкуренции нет, ведь конкуренция, она порождает лучший продукт. Да? Я должен с вами конкурировать за лучшие условия, за лучшее предложение, за обслуживание, за качество продуктов, чтобы больше клиентов отбить себе, чем у вас. Если я не заинтересован, если одна компания, я себя чувствую комфортно. И никогда у нас улучшения, да, каких-то там скачков, там, каких-то развития промышленности, предприятий и так далее, этого не будет. Это госпредприятие, это когда абсолютно мертвое развитие. Никакого развития не интересно. Поэтому вот это происходит. Если будет частная компания между собой конкурировать, там и будет и комфортабельные автобусы, там будет летом это будет кондиционер, зимой это нормальный обогрев, курсировать будет намного лучше и так далее. А госпредприятие это как? Вот тебе пазик, хочешь едь, не хочешь не едь. Вот по сути, вот так происходит. Ну, у нас же в регионе не так много вот этих государственных унитарных предприятий. Ну, у нас чуть больше 35, по-моему. Да. Конечно, у нас они есть, тоже есть. Но благо в нашей республике нет таких предприятий, которые созданы на рынке строительства, там, на рынке юридических услуг, там, ну и так далее, и так далее. Их нет. Можете перечислить нам, какие у нас есть государственные унитарные предприятия? Ну, если по сферам, да, их деятельности, это в первую очередь это сельское хозяйство, потом это ЖКХ идет у нас, потом автотранспортное предприятие. Сельское хозяйство могу вам принести пример на сегодня. Лежит ГУП в сфере сельского. Зачем мы за это? Ну, просто вот мы недавно интервью дали пресс-релиз об этом, и там комментарии были. Вот, все распродадут и так далее. Возможно, но надо очень аккуратно этот процесс провести. Мы же не говорим просто отпустить его на откуп, кто там захочет, то, чтобы и прибрал к себе. Ни в коем случае. Это все должно быть под присмотром общественности в первую очередь, да, естественно, и под контрольно-надзорными органами. Допустим, сегодня лежит ГУП, который принадлежит государству, сельское хозяйство, да, который принадлежит ГУПу, и рядом КФХ. КФХ как минимум покажет, что он заработал за этот год там 100 рублей, а ГУП покажет, что он убыточен, еще и бюджетные средства возьмет себе. Зачем нам тогда нужен этот ГУП? Ну, государству, да, невыгодно. Абсолютно. Ни государству, ни людям это невыгодно, потому что у ГУПа особого и задания-то особого нет. Да, у него есть какие-то там коэффициенты и так далее, с которыми можно, да, там, играть и так далее. Ну, поэтому этот ГУП нам абсолютно не экономически не выгоден. Ни республике, ни людям. У нас есть такая, да, вот КФХ – это та форма, которая… Их надо просто разделить и передать тогда. Либо создать какое-нибудь акционерное общество, чтобы каждый житель республики мог бы купить часть этого акционерного общества, которое будет там владеть всеми землями республики, допустим. И, допустим, вы получили зарплату, да, там, почему вам не купить эти акции и не зарабатывать с этого? Конечно, это можно делать и так далее. Это хотя бы не будет убыточным, как сегодня это все происходит. Ладно, они были бы на нуле самоокупаемы, но они еще и потребляют деньги с бюджета, которых и так нет. Поэтому это очень неэффективная форма управления. Но если станут, то есть вот все эти организации, да, которые раньше были государственными, станут частными, не приведет ли это к тому, что они, то есть на них уже не будет как бы управы? А управы на них сегодня нет. Ну, цены же все равно у нас устанавливаются. Цены есть регулируемые и нерегулируемые. Регулируемые цены, кто бы это ни был, ИП, ООО, либо ГУП какой-нибудь, МУП и так далее, а он в любом случае регулируется, эта цена. Если это нерегулируемые цены, то будь это ГУП, будь это там ипотечиев там, и так далее, никто это не отрегулирует. Но знаете, что вот создание, с введением, да, вступлением в силу этого закона, они обязаны, органы власти, если они захотят что-то создать на конкурентном рынке, это 10 и более процентов, где прибыль идет, они обязаны согласовать с нами.
А мы в течение месяца должны это рассмотреть, сказать, да, здесь нет конкуренции, давайте создадим МУП. Допустим, да, там водоканал и так далее, он не интересен, допустим, не хочет никто там в Ляжге, допустим, идти и водоснабжением заниматься. Если это муниципальное образование, то в соответствии с 131 федеральным законом о местном управлении обязано обеспечить, да, жизнедеятельность людей в этом месте. Ну, да. Если они провели торги, никто туда не пришел, ну, водоснабжение, водоотведение, допустим, возьмем, то, конечно, там должен быть МУП. И если к нам приходит бумага от этого местного управления, говорит, мы хотим там создать МУП там, по водоснабжению, водоотведению. Мы смотрим, были ли торги, есть ли там конкуренция и так далее. Если ничего этого нет, то мы даем разрешение ровно на год. Потому что через год эта сфера может поменяться. Может, этот рынок станет конкурентным, может, кто-то туда придет со своими инвестициями и так далее. Поэтому ровно на год. Через год это может быть продлено еще на 1 год. Поэтому только с разрешения Федеральной антимонопольной службы можно создавать ГУП и МУПы. Если будет произведен обход, либо мы дадим на один вид деятельности разрешение, они будут заниматься другим видом деятельности, да, будет занимать этот рынок, то опять же это тогда будет предписание на запрет. Ведь сложно очень представить, я понимаю, объясните мне, где просто для нас, просто у нас эти вопросы бывают, люди думают, мы сейчас землю отдадим, и что, да, там. Именно вот если объяснить этот вопрос, то по земельным участкам, да, ну, немного сложнее, потому что земля – это тот ресурс, который, ну, исчерпаем он. Именно в том плане конкуренция, да, чтобы его можно взять, один возьмет и больше ничего. Мы ведь говорим о конкурентных рынках, те же автоперевозки, там, те же оказания юридических услуг, консалтинговых услуг, там, клиринговых услуг, чтобы государство именно на этом рынке, где действительно там есть конкуренция, чтобы там государство не присутствовало. Если ведь все государство захватит рынок, но у нас тогда и рыночной экономики не будет, у нас не будет конкуренции идеального продукта. Существует переходный период до 2025 года. Органы республиканской власти обязаны разработать дорожную карту, в соответствии с которой определить каждый ГУП-МУП, когда будет ликвидирован, либо реорганизован. Не обязательно его ликвидировать и оставить там выжженное поле. Ни в коем случае. Этого нельзя допускать. Да? Естественно, мы это все понимаем. Поэтому государство сначала, ну, органы власти республиканские должны для себя определить, что они хотят. Передать частную собственность, либо как-то реорганизовать ее, акционерное общество сделать, там, сделать, не знаю, автономное учреждение, ну и так далее, так далее. Очень много таких форм. Любую форму, лишь бы она была конкурентна. И лишь бы государство не вливало туда деньги, чтобы испортить конкурентную среду. То есть это все вот на это нацелено. Да. Ну, раз до 2025-го, я думаю, что это будет такой переход такой безболезненный, да, то есть плавный. Да, поэтому вот такой срок определен в 5 лет, чтобы все было выверено. Батыр, скажите, а что будет с теми сотрудниками, которые вот заняты работой в ГУПах, МУПах, если их ликвидируют? Вот те сотрудники, которые сегодня работают в ГУПах, МУПах, если мы возьмем ту же статистику, у них зарплата 10, 12, вот МРОТ они получают, максимум, ну, чуть свыше, там 15 тысяч в среднем, больше не получают. И никогда больше они не получат, только если вот МРОТ будет увеличиваться. Они ничего не делают на развитие. Вот они как привыкли 100 лет назад работать, образно говоря, еще 100 лет также будут работать, потому что это такая форма собственности. Ну, да. Если туда придет тот же частник и так далее, чем больше он будет получать заказы, чем больше он будет зарабатывать, тем больше ему будет интересно квалифицированному своему персоналу давать деньги, повышать зарплату, их у себя держать и так далее. То есть наоборот, ведь если это будет конкурентный рынок, то наоборот они будут получать больше денег. И истинный специалист будет больше получать. А тот, как говорят, сын учителя, который просто так сидел, был записан и так далее, он ничего не будет получать, его выгонят. Ну и правильно выгонят, не свое место занимает. Ну что ж, Батыр, спасибо вам за беседу. Я желаю успехов вам в работе. Друзья, я напоминаю, что в гостях у нас сегодня был Батыр Тачиев, руководитель управления Федеральной антимонопольной службы по Республике Ингушетия. Идея пассивного дохода настолько привлекательна для людей во всем мире именно потому, что он позволяет человеку больше заниматься тем, что ему нравится, и минимизировать то, что не нравится. Итак, что такое пассивный доход и каким способом его можно получать? Несколько идей в нашем следующем сюжете. Пассивным называется доход, не требующий ежедневных трудовых затрат. В отличие от активного дохода, пассивный создают один раз и потом только получают дивиденды. Создание такого денежного потока позволяет человеку распоряжаться своим временем по собственному усмотрению, а не так, как требует того работодатель. Способов получения пассивного дохода достаточно много. Но если финансово рассматривать пассивный доход, это нам известные вклады в банк, это пенсионные накопления, ну, не государственные, как правило, и это вложение в ценные бумаги, кто имеет недвижимость, это финансирование или аренда нам выплачиваемая от использования недвижимости. Это также
Страховые пенсионные накопления, есть такие формы. Инвестиционное страховое накопление, можно поучаствовать в этом также. Ну и, наверное, краудфандинг – это как новое направление, очень удачное, удобное. Это электронные площадки публичные по привлечению инвестиций, которые будут направлены на какие-то стартапы, и они, возможно, даже выстрелят и будут высокодоходные, окажутся. Написав книгу один раз, вы можете продавать ее годами. Не обязательно писать романы или детективы. Обучающие книги тоже пользуются большим спросом. Есть множество сервисов для начинающих писателей, например, написание книг онлайн. Вы получите мгновенные отзывы. Если ваша идея будет успешной, с вами сразу будет заключен договор на издание. А еще я бы посоветовала, наверное, как форма пассивного получения дохода, что-то изобрести и запатентовать правильно и вовремя. Это может быть даже, не знаю, какое-то приспособление, чтобы открыть бутылку, что-то новое, абсолютно. Поэтому творческие умы пускай подумают, придумают что-то новое, запатентуют. И использование этой технологии также позволит с годами получать пассивный доход. Как мы видим, способов получения дополнительного заработка масса, но они всегда связаны с использованием имеющихся ресурсов или созданием нового продукта. Перед тем, как организовать новый источник пассивного дохода, задайте себе пару вопросов. К чему у вас лежит душа? У вас есть капитал, который можно инвестировать. Свободные ресурсы значительно облегчат поиски источников пассивного дохода. Выбор источника пассивного дохода в конечном итоге зависит только от вас. Не перекладывайте эту ответственность на других. Ну что ж, друзья, на этом наш выпуск завершен. Всего доброго, до встречи в эфире.